Алейкум, сейчас время у нас 3 ночи, и я хотел бы записать короткое видео, показать ХТФ-шное снятие, ХТФ-шный индюсмент, то, как я вообще смотрю, то, как я жду в целом, да. Вот, хотел бы поговорить сегодня об этом. Ролик, я думаю, не будет очень длинным и не очень коротким. Вот, сразу хотел бы перейти к тому, какое снятие в целом я жду, какие таймфреймы я использую. Я использую таймфреймы OneH, 4-часовой и Делик. То есть это 3 моих основных таймфрейма, где я смотрю снятие индюсмента. Что такое индюсмент и так далее, я, наверное, не буду говорить здесь об этом. Если хотите, можете перейти в мой инстаграм, там у меня есть видос. В ТикТоке есть на казахском объяснение про индюсмент, поэтому не будем тратить на это время. И давайте в целом объясню то, как я вообще в целом вижу со стороны индюсмента. Смотрите, допустим, у нас идет рынок, у нас идет лонг. После возвращения я не захожу, как все игроки, в лонг, я жду четко снятия индюсмента. После снятия индюсмента, то есть это только мой первый фактор о том, что мы сняли индюсмент. И у нас есть дальше сетап. Ну, об этом мы поговорим точно не сегодня и не на этом видосе. Вот, поэтому индюсмент, он не такой и большой, в принципе, фактор для моих сделок, но это ключевая ликвидность, которую я использую постоянно. То есть это включено в мою торговлю. Поэтому, если даже мы не снимем индюсмент и рынок пойдет дальше, после обновления хая, мой индюсмент перемещается отсюда вот сюда. Я буду ждать его снятия. Даже если рынок не будет меня брать, не будет забирать ликвидность, я не буду входить в сделку, потому что это не грамотно, так скажем, да. Что я делаю вообще в начале недели, в начале дня? В начале недели я могу посмотреть вообще в целом большие таймфреймы, такие как weekly. Дальше уже могу переходить на daily, посмотреть, что сегодня ожидать от рынка в целом. И уже можно дальше работать с часовыми таймфреймами. Смотреть, где у нас есть индюсмент. Также я работаю на пару с Dixie, потому что Dixie это ключевой самый момент для всего этого. Мне главное понять, какое направление сегодня вообще дня, да. И дальше уже работать чисто на индюсмент. С этим, я думаю, проблем. Так, что с моим интернетом? Что-то он очень медленный. Повторное включение. Что-то у меня залагало интернет. Смотрите, вот допустим вот здесь. Здесь у нас было снятие 4-часового индюсмента. На часовике я отметил свою зону и перехожу в ключевой таймфрейм. Это у меня 5-минутный таймфрейм. Это тот таймфрейм, где я ищу точку входа. И вот смотрите, после того, как мы коснулись данной зоны, я искал здесь вход. Вот именно здесь. Стоп-лосс я ставил сюда, тейк поставил вот сюда. И эту сделку мы успешно забрали. Если дальше мы перейдем, мы видим здесь также снятие индюсмента 4-часового. Если мы откроем 5-минутный таймфрейм и приблизимся в этот момент. Смотрите, здесь то же самое, в принципе, касание. Здесь также у нас есть зона, но об этом я не буду разговаривать в этом видосе, потому что это не та тема. В принципе, мы здесь получили реакцию. Здесь все то же самое. В принципе, ничего сложного здесь, если так посмотреть. Чисто работа с индюсментом. Поэтому под конец видоса, в принципе, можно и какую-то позу здесь, да, замутить на бэктесте. Так, давайте не будем смотреть, наверное, дневку, что этот я уже спать хочу. Посмотрим. В принципе, так. Снятие 4-часового индюсмента. Здесь мы получили реакцию. Давайте все-таки 4 РР здесь добьем. Дальше. Не обращайте внимания на то, как я разговариваю. Просто уже время у нас 3 часа ночи. Я пипец как хочу спать. Но я понимаю, что если я не запишу сейчас видос, завтра я тупо забуду про это и забью на это. Вот, поэтому Сулай. Посмотрите, здесь то же самое. Снятие индюсмента 3-часового. Здесь мы получаем также реакцию. Вот мы видим прекрасно, как мы здесь получили реакцию и забрали 4 РР. В моем вот сетапе я всегда двигаюсь от ликвидности к ликвидности. Что означает для меня ликвидность? Это для меня индюсмент. То есть кроме индюсмента я не смотрю абсолютно ничего. Еще раз повторяюсь, что я делаю. Я в начале дня смотрю, открываю график, и на что я обращаю внимание, это открываю дневку, смотрю, что у нас по тренду. Если у меня шортовый тренд, то я ищу шорты. Ближайшее снятие индюсмента, допустим, вот здесь. И после снятия данного индюсмента я ищу шорты. А если тренд говорит по дневке или по 4-часовому таймфрейму, что у нас лонги, то, значит, на часовике я ищу индюсмент в лонг, как здесь. И хотел бы подметить, что сессии я не использую, потому что если мне рынок дает снятие и
и сетап, я могу заходить. И если вы не поняли тему про индюсмент, я объяснял у себя в ТикТоке на казахском и в Инстаграме на русском. Можете переходить, смотреть эти ролики, или можете написать мне в ЛС, я могу скинуть вам ссылку. Поэтому я думаю, этот видос был не таким уже и длинным. Я просто хотел записать это видео, чтобы закинуть и посмотреть вообще, какой будет охват, посмотрят ли люди в целом. Поэтому это видео, я думаю, все-таки он был полезным, но в будущем, иншаллах, я уверен, мы будем делать контент очень качественный, очень полезный. Поэтому ждите. Всем салам алейкум.